К сожалению, ситуация на уровне Есть доверие и ожидание того, что будут и кроме этого, они будут полностью припускать. И у придется каждый, понимая ситуацию, увидели наше выступление сейчас пляшников, которые... К сожалению, у нас тяжелый старт при пустых трибунах мы со своей стороны постараемся сделать я это передал все возможное чтобы и в, от, и в Краматорске на границе с АТО, и под стадионом Олимпийский была поддержка максимально наших болельщиков и чтобы эту синергию передавать нашим игрокам но матч будет очень необычный потому что придется каждому внутри мотивировать себя сверх своих сил потому что когда болельщики как бы сами гонят команду, это одно состояние, когда придется каждому настраиваться внутри, внутренне и быть одним коллективом, одной командой, это очень важно. И с моей стороны еще раз была поддержка высказана полная и тренерскому штабу, и каждому из них, как игрокам, потому что сегодня есть огромная в сердцах болельщиков надежда на нашу команду, наших игроков, на наших тренеров, для того, чтобы именно с отбора с чемпионата мира мы показали совершенно другую игру, самоотдачу. И самое главное, что болельщики ждут, чтобы наши игроки в каждую минуту выкладывались и показывали на поле максимальный уровень самоотдачи. Чемпионат мира – это вообще запредельная мотивация. Во-первых, еще вы хотите попасть в историю на тысячу лет, вот это один из тех шансов. Кроме этого, я не вижу другой мотивации. Чтобы вы думали. Во-первых, будет очень тяжело, потому что будет быстрее трибуны. Ну, ребята понимают очень хорошо, в первую очередь это для них прежде всего надо, потому что каждый из них имеет такой шанс попасть на чемпионат мира. И можно сказать, для них это один из важных моментов, может быть, в их истории как футболистов. Поэтому вопросов по тренировочному процессу никому не было, все тренировались с хорошей отдачей, с пониманием, с желанием огромным. Команда находится в нормальном, хорошем состоянии. Все готовятся, травм нет. Нас ждет очень тяжелый матч и настоящий бой.